Так, спрашивали по мотору. Вот пятерочный мотор ВАЗ-2105 инжекторный. Что тут надо сделать? Тут надо выставить датчик коленвала. Вон, если видно, как он стоит на алюминиевой планке. Сейчас. И надо сделать патрубок. Вот это тут патрубок, чтобы подключить датчик температуры. А так все работает, уже год проездил. Коленвал Нива стоит. Шатуны укороченные. 1,7. Башка пиленная, распредвал Нива. Короче, как-то так. Еще вот поставил Volvo мост. Стоит с Volvo 240. Отпилил все Жигулей, приварил. Вот такой вот получился мостик. Колеса все жигулевские, барабаны жигулевские. Все переваривалось, сейчас заведем. Что оно покажет? Так работает мотор. Ну, надо еще настроить датчик детонации, подсоединить и датчик фаз. Так работает.